Совсем доброе утро, воскресное. Начинается не с кофе, а с эвакуации машины на дороге, с поломки. Вот стоит здесь с 4 утра, ехал в аэропорт, заглохла машина просто на ходу, на кругу. И хорошо, хоть недалеко вот такой вот кармашек был, куда я смог на нейтралочке скатиться, стать. Вот, а теперь уже приехал на второй машине и вызываем эвакуатор. Ну, уже вызвали, страховки хорошо говорят по-английски, в принципе, в отличие от меня, но мы друг друга поняли. Вот, я думаю, что что-то с бензонасосом, скорее всего. Ну, мы не отчаиваемся. Всем хорошего дня. Адиос.